Ребята, всем привет! Сегодня я вам покажу, как получить новую бесплатную вещь в Роблоксе. Заходим в шоп, пишем free, именно с маленькой буквы. С большой буквы вылезает все платное. Итак, видим вот эти две новые новогодние вещи. Это пряник, он, кстати, отсвечивает. Ну, вот, все отсвечивает. И новая акула. Это первая часть про такие вещи. Если вы хотите сделать вторую часть, пишите в комменты.